Есть у нас две новости, которые очень хорошо друг с другом сочетаются. С одной стороны, судя по поиску в Гугле и по явно возросшему интересу к нашим общеполитическим, не новостным видосам, например, о выборах, политизация российского общества явно растет. С другой стороны, медиа-агентство нам рассказывает, как в Кремле собираются усилить борьбу с вражеской пропагандой, что следует читать как декларацию о дальнейших блокировках в интернете. Никаких послаблений, никаких предвыборных уступок. Все очень линейно, закатывать в асфальт пытаться. Сегодня стоит обсудить, насколько Владимир Путин своим безумным политическим поведением помогает ровно тому, что считает вражеской пропагандой. Насколько это, значит, как он говорит, вражеская пропаганда в нашем лице, должна быть ему признательна. Ведь у него получилось решить почти нерешаемую задачу – объяснить обычному гражданину, зачем ему нужна политика, зачем ему слушать наши рассуждения. Не только рассуждения слушать, но и смотреть наши рекламы, конечно, которые он, кстати, нам тоже хотел запретить. Так вот, напомню, по ссылке в описании мы собрали актуальные способы по обходу путинских блокировок интернета. А также мы сделали наш собственный рейтинг VPN-сервисов, который ежедневно обновляется. Обратите там внимание на Blank VPN, он постоянно вверху рейтинга. Ой, кстати, VPN-то рекламировать Путин тоже запретил. Ну ладно. Спонсирует рубрику нашу сервис M-Card. Он выпускает виртуальные карты, которыми можно расплачиваться за границей или в интернете, и при этом пополнять их через СБП или криптой. Сейчас такую карту можно оформить за полцены. Запрещателям привет, приступаем к ролику. Об институтах, что конкурентных выборах, что о свободных СМИ, что о независимых судах, обо всяких таких фундаментальных штуках, на которых стоит любое здоровое государство, всегда очень тяжело рассказывать. Потому что разговор получается уж слишком абстрактным. Большинство людей, и в этом нет ничего зазорного, живут своей бытовой жизнью. С государством они сталкиваются в лице гаишника или участкового мента, а также в паспортном столе, когда получают какую-нибудь справку или выписку, оформляют субсидию, пособие или пенсию. Как обычный человек, если он не юрист, не преступник и не предприниматель, окажется в зале суда. Ну, будет с братом делить однокомнатную квартиру, доставшуюся в наследство. Или разводиться с женой, выбивать из начальства компенсацию увольнения. Для такого рода дел, где Вася и Петя чего-то не поделили, сгодится в принципе любая судебная система. В деле о дележе сарая шариатский судья в Афганистане разберется не хуже британского. Сложно объяснить важность независимого правосудия, когда обычный человек понимает, что в политически мотивированном деле он, скорее всего, никогда не окажется. В его судьбе не будет заинтересован кто-нибудь, способный позвонить председателю суда. То же касается выборов. Ну где простой рабочий, продавец страховок, таксист, дизайнер, программист? А где политики? Почему кого-то должно волновать, что за Иванова от «Единой России» нарисовали голосов, и он теперь будет депутатствовать вместо Петрова от КПРФ? Скорее всего, оба козлы еще те. Да кому не пофиг, кто из них двоих купит себе Бентли в итоге. Свобода слова и вовсе воспринимается как профессиональная привилегия. Как борьба журналистов за права журналистов. Которая, опять же, непонятно почему должна волновать кого-то помимо самих журналистов. Людей волнуют прикладные проблемы. Связь прикладных проблем с политическими вообще не очевидна ни разу. Очень сложно прокинуть мост между тем, что у вас украли выборы, и тем, что люди, которые от вас больше никак не зависят, теперь повышают пенсионный возраст, вводят утильсбор, сносят дом, забирают квартиру, запрещают ваш бизнес. Да даже на войну забирают. Все спикеры, которые пытаются в политическое просвещение, звучат как Владимир Сурдин. Очень познавательно на ночь послушать про устройство Вселенной. Но как эти знания к жизни применить, вообще не ясно. И тут надо отдать должное Владимиру Путину. На 27-м году своей власти и на 5-м году войны он сумел сделать абстрактные разговоры о политике очень прикладными. Установить самую прямую и непосредственную связь между своим правлением и качеством жизни людей. Сложные темы внезапно стали простыми и понятными. Когда над городом выпадает нефтяной дождь, а государство на любом из уровней всеми силами занимается лишь тем, чтобы шило спрятать поглубже в мешок, то очень понятно каждому, над кем дождь этот выпал, зачем нужны независимые СМИ.
Потому что когда на экологическую катастрофу выделяют 40 секунд эфирного времени и то, чтобы рассказать, как там все безопасно и легко дышится, то ненормальность этого очевидна всем. Всем стало очевидно, что пришло время как-то критически взглянуть на причины и цели войны, и стоят ли эти цели таких жертв. А методичка, начитанная диктором по Первому каналу, здесь вообще не к месту. Оказалось, что в России, это взгляд немножко с другой стороны на эту проблему, нельзя теперь безопасно купить квартиру. Что любую, хоть трижды белую сделку суд может откатить даже спустя много лет. И покупатели, вынужденные возить продавцов к психиатру, неизбежно задумываются. Как так возникли у нас эти законы? И как мы живем с этой судебной системой? Ошибочно считать, что раз Ларису Долину с большим политическим скандалом таки выселили, то ситуация с правами покупателей сразу исправилась. Ничего похожего не происходит. Договор купли-продажи 5-летней свежести вам по-прежнему ничего не гарантирует. А еще есть люди, которым выставляют счет на 1 000 000 рублей за счастье ездить на 5-летней Камри, которым аккурат раз в квартал повышают ценник утильсбора. Они тоже не могут не задумываться, а кто вообще решил, что спасение АвтоВАЗа – это наша национальная идея? Как те, кто требует купить вторую машину государству, вдруг стали властью? Между политикой и реальной жизнью больше нет зазора. Вершина этого – борьба с интернетом, конечно. Владимир Путин однозначно воспринимает интернет как вражескую технологию. И это не просто наше умозаключение, а информация из многочисленных утечек, в том числе из недавней публикации в Guardian. И такая точка зрения Путина явно находит отклик в его окружении из числа руководства второй службы ФСБ. Для них интернет – источник всех проблем. Оттуда лезут вражеские голоса. Он расхолаживает страну, мешает ей воевать. У Сталина вот не было интернета. Как и либералов не было, которые рассказывают о жертвах. Не было и Z-блогеров, которые ноют о мясных штурмах. У него было Совинформбюро, вещавшее из проводного динамика, физически неспособного передавать ничего, кроме сводок Левитана. И никто не ныл, не жаловался, не сомневался в победе. Потому и победили. Интернет же, по мнению чекистов, это средство шпионажа. С помощью интернета были поименно установлены отравители Алексея Навального. С помощью интернета местонахождение всех дворцов, бункеров и бронепоездов, в которых обитает Путин, теперь известно также, как адреса Колизея и Эйфелевой башни, если не лучше известно. Иранский аятолл погубил интернет. Через интернет Моссад пролез в их систему видеонаблюдения. С помощью интернета устанавливали координаты высших иранских чиновников, а потом всех их убили за 10 минут. И в Иране власти догадались полностью грохнуть интернет лишь после того, как всю верхушку перебили. Путин с интернетом сосуществует так же, как молодежь в любой части пункта назначения со смертью. Сейчас продолжим. Сначала небольшая реклама. Посмотрите, пожалуйста. Раньше зарубежная банковская карта была просто опцией для тех, кто часто пользуется иностранными платными сервисами или собирается поехать за границу. Теперь же такие карты нужны, чтобы пополнять баланс Apple аккаунта, оплачивать некоторые VPN или попросту хранить деньги на зарубежном счете в валюте и получать с этого проценты. Услуга удаленного открытия зарубежной карты стала настолько популярной, что этим вовсю пользуются мошенники, дублируя проверенные сервисы. Поэтому пользуйтесь оригинальными ссылками. Например, сейчас в описании под роликом стоит ссылка на сервис MasterCard Bridge, который основал мой зритель Данила. Данила работает с банками напрямую, поэтому цены у него доступней. А еще он дает гарантии, если карту открыть не получится, например, если ситуация резко изменится, то деньги вам вернут в полном объеме. Данила помогает открывать карты с 2022 года. И сейчас цены на эту услугу выгоднее, чем когда-либо. Но и возможностей для открытия зарубежного счета с каждым месяцем становится все меньше. Поэтому лучше не тянуть. Сроки открытия от 1 дня. Картой можно расплачиваться в зарубежных магазинах, оплачивать сервисы Spotify, Netflix, Steam, ChatGPT и другие нейросети. Сможете пользоваться Swift, бронировать отели и авиабилеты, подключить карты к Apple и Google Pay, хранить деньги на зарубежном счете в валюте, причем пополняя его прямо с российских карт. Выводить на них тоже можно. Кстати, если у вас уже есть карта Казахстана, Данила поможет ее продлить на целых 5 лет и доставит вам. Сейчас у MasterCard Bridge действует акция «Скидка 30% на открытие карты по промокоду MaximCats». Успейте открыть карту на самых выгодных условиях и пользуйтесь правильной ссылкой, она в описании.
Продолжим. Спасибо, что смотрите рекламу. Мы стараемся полезные рекламы ставить. Да, много в последнее время их у нас на канале, но так канал существует и независимо финансируется. Так вот, Путин с интернетом сосуществует так же, как молодежь в любой части пункта назначения со смертью. Есть какая-то невидимая сущность, которая летает в воздухе и ползает по проводам. Она идет за Путиным, чтобы убить его, а он должен убить ее первым. Ну просто вспомним сюжет франшизы даже. Каждое действие тех, кто пытался избежать смерти, только помогает той их настичь. Чем дальше герой от смерти убегает, тем ближе к ней оказывается. И тут то же самое. Чем больше Путин борется с вражескими голосами в интернете, тем более злободневными выглядят для обычных граждан наши ролики. Я вот рассказываю тут все то же самое, о чем говорил еще в 2020-м. Когда только появлялась наша редакция, и мы только начинали выкладывать здесь видео. Про либерализм ролик, один из первых на канале был. Про институты, про автократии, да то же самое говорили. Да и вообще, я совершенно то же самое 10 лет назад, если не 15, в ЖЖ писал. С поправкой на войну, конечно, сейчас отличается немного, но фундаментально война-то ничего не меняет. Война просто катастрофический результат коррупции, узурпации власти, уничтожения СМИ, разрушения основ права. Я говорю об одном и том же годами. Да примерно одинаковым языком. Но теперь люди, которые к нам на канал пробиваются топором, проламывая стены блокировок, не слушают нас как сказку на ночь. Власть Путина больше не абстрактное зло. И дело не в политической теории, не в том, что с правами какого-то постороннего человека беда. И даже не в том, что сосед вашей подруги подписал контракт и сложил буйную голову под малой токмачкой. Тем людям, которые к нам прорвались, не нужно объяснять, как политика связана с их жизнью. Они только что заплатили заметные деньги, замучились с настройками, искали Wi-Fi, танцевали с бубном, только потому, что те, кто сам себя властью объявил, решил интернет в стране попробовать отключить. За страну, которая за 30 лет построила одну из лучших в мире инфраструктур, создавала лучшие на свете сервисы, старые козлы какие-то решили, что такая грамота крестьянам ни к чему. Ролики про выборы, которые обычно сильно заранее до выборов никто не смотрит, внезапно набирают по миллиону просмотров. Обычно-то как бывает? Про выборы смотрят только на следующий день после них. А сейчас за много месяцев. А потому что оказывается, что людям вообще не пофигу, как пройдут эти самые выборы и кто засядет в Госдуме. Так власть Владимира Путина и все, что к ней прилагается, его выборы, его война, его суды, перестает быть вопросом политической теории, а становится вопросом связи с близкими, работы, нормальной жизни. А Z-каналы в последний год вообще читать одно удовольствие. В определенной степени. Потому что тамошние обитатели прошли курс политпросвета за 4 года от и до. От рассуждения о том, что было бы неплохо иметь какую-то прозрачную систему принятия решений, до заявления о том, что в парламенте должны быть разные силы, представляющие разные интересы общества. А сам парламент, оказывается, нужен, чтобы интересы эти между собой согласовывать. Вот прямо в Z-каналах так и пишут. Что, вообще-то говоря, когда кто-то один диктует свою волю всему обществу, это плохо, вне зависимости от того, насколько этот диктатор, политик, лидер и борец. Потому что один человек по определению не может обладать всей информацией, всеми знаниями и всеми компетенциями. Что вранье пропаганды – это не сила государства, которые затыкают вражеские голоса. Вранье пропаганды позволяет полковникам, выжигающим свой личный состав, становиться генералами. А бойцы тем временем отправляются в захваченный Купянск, чтобы помахать флагом, привлекая все дроны, и тут же умереть. Оказывается, вранье пропаганды разрушает осведомленность начальства о реальном положении дел на фронте и заставляет воевать вслепую. А без независимых СМИ, как выяснилось, нельзя делать вообще ничего. Страна просто нефункциональна. Не будет не только каких-то там реформ, о которых мечтают либералы. Имперского строительства тоже не будет. Нельзя построить империю, если среди строителей не будет никого, кто сможет говорить правду, не опасаясь немедленно сесть. А если будет такое возможно, так это же уже либерализм получается, при котором, правда, империи не строят. Что, наверное, будь в стране нормальное следствие, прокуратура, независимый суд, не могло бы такого быть, что командиры систематически вымогают деньги, а тех, кто не платит, отправляют в мясную штурму умирать.
Оказывается, если государство сгнило изнутри, если в нем уничтожена конкуренция, а все управляется ложью и насилием, то такое государство не может иметь нормальную армию. Оказывается, неважно, чем ты занят. Продаешь тортики в Инстаграме, снимаешь видосики про ремонт автомобилей, покупаешь квартиру или машину, учишься или развлекаешься. Или даже собираешься империю строить и Новороссию захватывать. Тебе в любом случае нужно все то, о чем говорили либералы все это время. В Думе нужны депутаты, которые хотят твоих голосов. Чтобы когда дойдет дело до закона о твоем персональном раскулачивании, они хотя бы голос подняли. Очень надо, чтобы когда у тебя где-то рядом прилетит, где-то что-то взорвется и что-то разольется или утонет, в твой город, деревню или хутор на перегонки бежали журналисты, которые сражаются за внимание аудитории. Очень надо, чтобы президент, даже если ты считаешь его трижды распрекрасным, четко осознавал, его место работы не гарантировано, что люди могут его уволить. У них есть на то механизмы. Население в боях за лесопосадку ты сжигаешь сколько душе угодно, но вот с гражданами, которые могут прийти на участок и прогнать тебя к черту, ты так сделать не можешь. Есть известная шутка. Орден Октябрьской революции под номером 1 следовало выдать Николаю II. Ведь последний русский император сделал для нужд революции столько, сколько не снилось всем большевикам вместе взятым. Абсолютно то же самое можно сказать про Путина. Он довел свой режим буквально до пародийного состояния. Все плохое, что могло случиться в результате захвата власти одним человеком, уже случилось. Случилось такое, на что не хватило бы фантазии даже у тех, кого 20 лет назад называли демшизой. Благодаря последовательным усилиям Путина нам не нужно придумывать гипотетические сценарии о том, куда приведет разрушение институтов и узурпация власти. Потому что разрушение институтов и узурпация власти уже очевидно привели к тому, что на людей с неба сыплются дроны, а узнать, куда от них бежать, невозможно, ведь интернет превентивно отрубили. Необычно получилось. Путин строил антилиберализм, боролся с либералами, а в итоге всем доказал, что именно либеральные ценности – это дело первой необходимости для страны, причем неважно каких ты взглядов. Посмотрим, как это отразится на голосовании осенью и на настроениях вообще. И поучаствуем, конечно, через ненавистный интернет. До завтра.